Итак, кашель – это защитная реакция организма, которая направлена на очищение дыхательных путей. И человек делает при этом глубокий вдох, потом закрывается голосовая щель, и грудные и брюшные мышцы сокращаются, и происходит мощный выдох с раскрытием в этот момент голосовой щели, за счет чего мы слышим кашель и кашлевой толчок. 4 основных вида кашля. Первое – это сухой кашель. Он часто появляется в самом начале ОРВИ, потом самостоятельно переходит во влажный. Второй вид кашля – это влажный кашель. Это такой, который создает ощущение, что его как будто бы легко и можно откашлять. Третье – лающий кашель. Он бывает при ложном крупе, усиливается ночью, сопровождается измененным голосом и нарушением дыхания. Четвертое – приступообразный кашель, который бывает при коклюше, при паракоклюше, реже при других инфекциях. Будьте здоровы, берегите детей и подписывайтесь на мой канал. Я Анна Левадная, врач-педиатр. У меня все о здоровье детей.